А, Что делаешь? в смысле, на коньках катаюсь? А где коньки-то? Ты что хочешь, а? Че, кататься нельзя? А, розыгрыш, да? Всем привет! С вами, как всегда, я, Леха. Это канал Hardplay. Сегодня мы посмотрим смешные или не очень смешные видеоролики. Здрасте всем, это Лех. Друзья мои, сегодня довольно необычный ролик. Сегодня особый день, знаете, такой первый из 4 дней, который мы вам приготовили на Новый год. Декабрь. День подарков, предновогодней суеты, когда мы все хотим хорошего настроения, благо вот снежочек выпал, грязьки нет, все хорошо, на девяточке кто-то он угла дает, молодец какой. 500 000 подписчиков в Инстаграме. Когда-то я сказал, наберете мне 500 000, набьете. Ты, кстати, на Инстаграм подписан? hard.inst. Подписывайся давай, это очень важно, потом скажу почему. 500 000 подписчиков в Инстакарточке, Леха. И вот мы тебе сделаем, а ты нам разыграешь машину. Это я так сказал. Я говорю, ай, ну давай. И думал, что вы не добьете. Бля, ну вы добили. Вот, поэтому разыгрываем тачку. Все, нашли, все хорошо. 3 недели, почти 3 недели мы ее искали. Условия были очень простые. Я их вам сейчас перечислю. Не русский автопром, не Понторезка начала 2000-х, то есть то, что развалится к чертовой матери сразу же после съемок. Тачка с минимальными какими-то вложениями или вообще без вложений. То, что ты разыграешь и что реально послужит человеку. Сколько мы времени убили на подбор машины. Господи, мы обращались в разные конторы. Бюджет 500 000. Рынок сейчас прыгнул в среднем на 25-30%, вторичный именно рынок. Увидел ценники, я вот так за голову взялся, говорю, что вообще, что это такое? Но нам удалось найти машину. Давайте я пройдусь по тачкам, которые набрали больше всех голосов в телеграм-канале. Ваши вот эти советчики. Купи бимера, купи того, купи сего. Давайте прям поэтапно. Давай, как там? Барабанная дробь. Бам! Porsche Cayenne. То, что вы просили. Поехали! Обратите внимание, уровень, напомню, бюджет 500-550 тысяч, ну 500 вообще. А как вам? Шикарно? Пойдемте посмотрим внешку. И это самый живой Cayenne, который нам удалось найти. Шикарный салон, шикарная внешка, пафос. Все девочки ваши. Но есть нюанс, 500 тысяч рублей. И конкретно в этом самом живом Porsche отлетел движок, на грани коробка, ну и пневмобаллоны там тоже, ну они иногда работают, иногда нет. Все бы ничего, но вот машина даже до парковочного места, видите, она просто не доехала. Поэтому за эти бабки, братцы, найти эту тачку также, я считаю, нереально. Следующая машина BMW. Господи, сколько было разговоров. Да ты шаришь, да ты не шаришь. Машня поднялась в комментариях такая, уже даже забыли все про розыгрыш. Потому что бимер, потому что ух, да? Сука. Не хочу я вам разыгрывать BMW, но будут дрова, в которые вы будете просто вот так вот пулять. Нравится мне эта марка, ребят, но не купить за 500 тысяч более-менее живую бэху. Давайте посмотрим, что мы нашли. Барабанная дробь. Мы покажем ту машину, которую нам удалось урвать из рук перекупов. Удовлетворить все ваши желания. Лайки, подписки. Посмотри, какую я тебе нашел BMW. Шикарный салон. Кожа. Купе. Молодежь будет в восторге. И самое главное, сердце автомобиля. Агрегат мощнейший. Просто мощнейший, которого просто турбо-кватро, понимаете, оттуда прет. Обрадовались, нашли Kia Rio в очень жирной комплектации с одним хозяином. Но, господи, я ее когда выгнал на свет, ребята, года взяли все-таки свое. Она просто вся поползла. У нее везде паутина, там сколы, тут сколы. Даже половина на видео вы, может быть, и не заметите, но в реале офигенная тачка в салоне была. Просто чистая, юридически чистая. Просто вся она разбитая и убитая. Также, кстати, параллельно Rio мы смотрели Kia Ceed не купить сейчас за эти бабки, именно вот в более-менее новом вот этом кузове. Смотрели Форды Фокусы. Там, короче, куча тачек вот примерно из этого ценового... Ford Fiesta смотрели, Lancer 10-го смотрели. Все в дребодан вообще. Или то, что есть, вроде как классно, здорово, но одна на стапеле тянутая, вторая битые поперебитые. У третьей 25 хозяев, непонятно, что с ней вообще было, непонятно с какой историей. Короче, Kia Rio, поехали.
Иди сюда, дружочек. И вот сейчас, без всяких приколов и стебов, одна из самых живых тачек, которые мы нашли. Очень крутой салон. Я никогда в жизни не мог подумать, что у Kia Rio могут быть такие комплектухи. Посмотри, кожа, рожа, тут прям все кондей, с кнопочки все заводится. Обрадовался. Я ее когда увидел, говорю, боже мой, вот она тачка пацанам на розыгрыш. Все четенько, год. Один хозяин у машины, один. Но есть нюансы. Пойдем покажу. Друзья мои, в эту тачку придется вложить немерено денег. Года. Время, неумолимо летит, бла-бла-бла. Как вы видите, она реально вся в родной, ребят, краске, но... Мать его, но... Пойдем дальше. Ну и так далее по кругу. Она реально вся по кругу коцаная. 6 деталей, ребят, под покрас, либо под переход. Вариант реально прикольный, ребят. Дисочки все уже подуставшие. Ну, вот хочется ее взять, но уж больно колется. Ну и, конечно же, полирнуть ее тоже не мешало. И крыша уже гниет. Ну, тогда куча. Так что... Этот вариант мы тоже отсекаем, хотя, ну, не удалось ничего, ребят, за 500 штук найти. 600, 650 есть живые варианты, которые, ну, можно было бы рассмотреть, но, к сожалению, ничего не нашли. Subaru. Тачка, которой я уверен был, что я найду. Мы перевернули все, что можно. 500 тысяч, говорю, пацаны, найдите субаря живого, который сделает врум-врум, и в который не надо сильно много, вы поняли, вкладываться. Ребят, я мечтал вам разыграть эту тачку, но не нашел я его. Может быть, кто-то найдет. Может, где-то в областях, в регионах они есть живые за эти деньги. Не смог я, к сожалению, ни в Москве, ни в Питере, ребят, за эти бабки найти субаря. Где-то от 630, от 670 были варианты тысяч, но, к сожалению, в розыгрыш наш это не особо укладывается, так что как-то так. Но посмотрите, вот такой субарь. За 500 тысяч. Пройдемте, я вам его покажу. Когда-то, кстати, моя мечта была купить именно такой Subaru. Он, в принципе, идеален, он шикарен, но... Вот... Одну секунду, 500 тысяч, ребята, как бы... Он выглядит вот так. Кто слышит звук мотора, понимает, что жить этому мотору осталось, наверное... несколько десятков, может быть, пару сотен километров, и на этом он закончится. Крышку капота также поднимать не буду, там все плохо, там все мертво. Внешка тоже, ребят, года берут свое, и тачка, к сожалению... Покажи, что тут лишнее говорить. Тачка, к сожалению, братцы, она умирает. Друзья мои, забыл сказать одно из самых главных вещей. Я старался найти тачку в салоне по одной простой причине. Для того, чтобы в случае тотальной какой-то поломки, я не знаю, какого-то краш, там, дестроя в тачке, вы всегда смогли обратиться по гарантии хотя бы на протяжении вот какого-то небольшого времени. То есть это было очень важно, опять же, минимальные вложения. Итак, перейдем ближе к истине. Спустя где-то под 3 недели мы уже отчаялись, потому что ехали за Лансером, идеально, все классно, здорово, машина оказалась чуть ли не в тотал завернута, но сделана, кстати, была очень круто. Отчаялись, опустились руки, я говорю, ну все, придется брать дрова, как-то это все паковать, заклеивать. Раздался звонок. Звонок раздался рано с утра директору, он говорит, Леха, надо срочно ехать. Машина зашла только-только в салон. Когда мы приехали, наверное, многие смотрели в Инстаграме, я сначала не поверил своим глазам. Во-первых, я первый раз увидел эту машину вообще в принципе, и никогда даже в голове не было, что у этой марки есть такие тачки. Я их просто не видел. Я реально их не видел на улицах, по крайней мере, в своем городе, в Подмосковье. Второе, я просто охренел от ее состояния, потому что если сравнить с теми, что мы до этого смотрели машинами, она просто в идеале, и вы сейчас это увидите. Давай не будем тянуть, давай прям сразу в кадр. Пойдем к машине. Peugeot 301. Что такое вообще для меня Peugeot? Peugeot, наверное, это максимум фильм «Такси». У меня их никогда не было, несмотря на огромное количество машин, которые через меня прошло. Эта марка всегда была для меня, ну, знаешь, типа Peugeot, Citroën, что-то вот такое. Я не особо сильно шарю в технической характеристике, я не какой-то автообзорщик, поэтому скажу
просто свои впечатления за время вот пользования этим автомобилем, то есть за несколько дней, пока я на нем вот покатался, посмотрел вообще, как он себя ведет на дороге, на трассе, в городе. Первое, когда мы ее гнали с Москвы, я был очень удивлен. Удивлен тому, что в этой машине комфортно, нигде ничего не бьет, нигде ничего не стучит. Она неплохо едет, в принципе, то есть по сравнению, опять же, с другими тачками этого класса, наверное, более-менее куда ни шло. Карабас тупой, вообще в край тупой, особо, ребят, не разбираюсь, но опять же, с чем я сравниваю? Сравниваю с тачками, которые у меня последние были, это там Mercedes, Audi и все остальное. Сравнивать глупо, просто говорю сугубо свои впечатления по этой машине. Коробочка такая обычная, простенькая и такая, она, знаешь, долго думающая. Но при этом она едет, она не пинается, скорости не вылетают. В этой машине 42 ровно тысячи километров пробега, и он родной. То есть мы за это посмотрели. До этого у нее было, по-моему, если я не ошибаюсь, 1 или 2 хозяина, по-моему, 2 хозяина, которые пользовались этой тачкой довольно долго, там что-то в районе 2, по-моему, 3 лет. Машина 2013 года, это не таксишная тачка, и она не была в каршеринге, это 100%. Я был дико удивлен количеству дополнительных опций в этой машине. В этой тачке стоит старлайновская сигналка. Для чего, зачем ее ставили, для меня это секрет, для меня это вопрос, то есть реально за тачкой кто-то заморачивался, видать, смотрел. Машина вся на стеклоподъемниках, у нее есть центральный замок, у нее офигенно, кстати, мы проверили, работает печка, довольно, кстати, неплохо сделана торпеда, конечно, вы слышите, да, из пластика, из обычного. Руль тоже такой, он, ну, обычный деревянный, да, вот так вот я называю, такой обычный, самый дешевый пластик. Но эта тачка стоит своих денег, то есть это мое личное мнение. Меня все устраивает, она, если нужно, она едет. То есть ты нажимаешь газ, она пытается, она вроде как набирает, и набирает достаточно неплохо. В ней, по-моему, 100 с копейками лошадей. Очень нравится она внешне. Мы когда смотрели, жопа вообще мне не нравится. Передочек прям вот просто вот очень круто сделан. По расходу что-то в районе 10 литров у нее при смешанном режиме. Проехался, покатался, там 9,5. То есть если где-то поднажать, где-то поменьше, где-то побольше. Поэтому, ну, судить вам. Колхозный парктроник. На удивление, который довольно неплохо работает. В этой тачке реально нет посторонних звуков. Знаете, вот, несмотря на голимый пластик, на все довольно просто сделано, но я не слышу, чтобы здесь что-то скрипело, что-то трещало, что-то свистело, что-то обо что-то терлось. То есть, знаете, вот то, что постоянно напрягает автолюбителя, меня, я думаю, поймут. Несмотря на качество материалов, я этого не вижу, понимаете? Я вот на что не нажму, то есть везде все довольно неплохо и толково сделано. Тачка на зимней резине, лето нам, к сожалению, не дали, но я считаю, за эти бабки очень даже неплохо. Резина, кстати, свежая и адекватная, то есть на ней можно еще будет поездить, я думаю, не один сезон. По поводу мультимедиа. Звук, ну, ребята, обычный совершенно. Здесь стоит магнитолка, причем я не скажу, что она довольно плохо сделана. На удивление, здесь есть функция довольно приятная для зимы, подогрев сидений. То есть, причем как у меня, так и вот у этого пассажира, который у вас сейчас ведет у нас видеофиксацию. Самое главное, я вам так скажу, что здесь все работает и ни во что не надо вваливать бабок. Вот это самое важное, и по условиям розыгрыша я считаю, что эта машина подходит просто нам идеально. Ну и самое главное, ребят, теперь к условиям розыгрыша, да, как вообще выиграть этот автомобиль и что для этого нужно сделать. Записывайте. Для этого, ребят, вам необходимо заказать несколько кредитных карт в банке Тинькофф, Альфа-банк, Сбербанк по 35 максимум процентов годовых там, или ежедневных. Нужно подписаться на 25 аккаунтов в Инстаграме. Также ссылочки я вам оставлю. Братва, не надо ничего делать. Это обычный розыгрыш от меня, как я и обещал. Что для этого нужно будет, заранее скажу, потому что будет всего, кстати, 4 ролика. В этом ролике я вам показал тачку, рассказал, почему мы именно ее выбрали. Второй ролик — это будет сюрприз. Обязательно, кстати, не пропустите его. Подпишитесь на канал, прожмите колокол. Третий ролик — это будет сам розыгрыш со всеми условиями, со всем остальным. Заранее могу спойлернуть. Условия будут очень простые, ребята. Я думаю, что Telegram, Instagram, 2 канала. Короче, все наши ресурсы. Также нужно будет сделать репост. Я думаю, что, скорее всего, с моей страницы ВКонтакте. Также ссылки все оставлю. По репостам, ребят, просто как обычный розыгрыш. Я делал всегда там вещей, всяких ноутбуков. Также по репостам просто найдем победителя прямо на стриме, прямо в прямом эфире. Все по чесноку. И в 4-м ролике, я думаю, что мы уже вручим автомобиль тому человеку, кто выиграл.
Что делать, если вам нет 18 лет, если нет прав и так далее и тому подобное? Будет ли это там только для России или для других стран? Друзья мои, вы меня поддерживаете абсолютно отовсюду, с разных регионов, с разных стран, с разных городов. Я не знаю, у вас огромнейшее количество, у вас сотни тысяч человек. Поэтому никаких, ребята, условий не будет. Будет просто выиграл малой, приехал, я не знаю, с близкими, просто кому есть 18 лет, с правами. Я спокойно эту машину вам передаю, и все. Соответственно, вы можете на ней спокойно ехать, либо продать. В принципе, можете делать с ней все, что угодно, все, что вы сами захотите. Поэтому оставайтесь на канале, подписывайтесь, ребята. Розыгрыш будет, я так думаю, что где-то в середине января. Сделаем, обязательно все заранее проанонсирую, также в Инстаграме. Обязательно, ребят, чтобы не пропустить весь движняк, подписывайтесь на Инстаграм. Я думаю, что на 1 000 000 подписчиков в Инстаграме я тоже что-нибудь придумаю. Я не забуду, поверьте. Ну и если не сложно, ребят, поддержите это видео лайком, палец вверх. Я постарался максимум обещаний с того года оставить именно в 2020 году, то есть их выполнить. Ну и спасибо, что со мной. Хотел вам сказать с наступающим Новым годом, но я вас поздравлю в другом видеоролике, не переживайте. Все, все, кто смотрел, спасибо. Подписывайтесь также на телеграм-канал Hard Inside, все ссылки есть внизу в описании. Понял, принял, обнял, поцеловал, заплакал. Удачи, берегите себя.